Сегодня мы продолжаем играть в игру «Рыбный дождь». Я уже закинул сетку и поплавочную удочку. Ух, сразу хороший кто-то. Сегодня мы перейдем на реку Вах. Попробуем там кого-нибудь словить. Это, наверное, сом. На червячка главное. Я купил уже много разных наживок, и мы сейчас их будем тестировать. Хороший. Иди сюда. Ой, сошел, блин. Это был сом на 4 килограмма. Ну, жалко, конечно, это был сом, да. Ну, в принципе, да. Вот столько у нас сейчас звездочек. И вот столько нам надо, чтобы попасть на реку Вах. Какая рыба у нас сейчас ловится? То есть вот, можно почитать. И какая рыба ловится на реке Вах? То есть, все равно прикольно там бы порыбачить. Так, проверим сеточку. Хорошо. Давайте крутим колесо фортуны, потому что я уже только один раз крутил. О, нам выдается 500 звезд. Это хороший знак. У нас уже 794 звезды. Это же можно что-то, какую-нибудь хорошую локацию купить уже. Крутим последний раз. И нам выдается +1 ко всем золотым наживкам. Офигеть. То есть, что у нас сейчас по наживкам? Вот. Офигенно просто. Можно тестить очень много. Так, а давайте посмотрим, что мы можем купить на карте. Ребята, мы можем купить морской берег. Как вам такая идея? Или лучше на озеро Байкал? Так. Ладно, ребятки, давайте уже, наверное, так. Купим морской берег все-таки. Это же просто мечта. Там порыбачить. Так, вытаскиваем сеточку. Прощаемся с этим местом. Так, можно копнуть червей. Это у нас тут там они что-то заканчиваются. Так. 6 червей. Отлично. Ну все, переходим на следующую локацию. Морской берег. Красотища. Давайте запустим сразу сеточку. И что мы выберем? Давайте хлеб. Интересно, что здесь будет на хлеб. Пуглевка сразу. Мы поймали ершаватка. Или не знаю, что это за рыба. Первый раз я вижу. Но прикольно все равно. Так. А, у нас хлеб уже кончился. Давайте на что это? Жук-караед. Ну, давайте. Поклевка. Хорошее что-то. Я первый раз на этой локации рыбачу. Так что очень прикольно. Ну, интересно посмотреть, что там такое. Блин, она реально тяжелая такая. Хорошая. Кто это у нас такой на жука-караеду позарился? Давай, иди сюда. О, зубатка. Ну, хорошая, на 1,5 килограмма. Мы ее продадим, потому что мы копим сейчас на хорошую удочку. Так, жук-караед у нас кончился. Что теперь? Картофель. Небольшой кто-то. Скумбрия. Ну, тоже неплохо. О, у нас там уже сетка хорошо заполнилась. Европейский сарган. Мы поймали окунь. Ну, нифига себе, на 33 килограмма.
Шок. Ладно, хорошо, тогда закинем. Так, что у нас будет хорошо действовать? Давайте мидии. Мясо мидии. Поклевка. Корюшка 9-иглая. Ну ладно. Я ожидал что-то побольше. Стрекоза. Попробуем стрекоза. Опа. Тоже что-то не очень большая. Горбушка, неплохо. Так, давайте мясо осьминога. Ух, это хорошее что-то, это хорошее, да. Мясо осьминога приняло. Ух, смотрите, как дергает. Что-то медленно как-то устает. У нас там уже сетка заполняется. Кто-то у нас интересно такой попался. Ух, хороший. Водит-то как. Опа. Надеюсь, выдержит. Иди сюда давай. Иди сюда. О! Тюрбо, редкий трофей. На 2 килограмма. Ну хорошо, что еще хотя бы вытянем. Так, мы его продадим и накопим на удочку. Так, мясо осьминога очень хорошо сработало. Это кто такой? Это криль. Хорошо, я хочу ловить на криль. На него должно хорошо ловиться. Нифига себе. Да. Что это такое вообще? Тихо, ребятки, я, наверное, такое не вытяну. Я не вытяну такое. О, стрекоза. Ух, хорошее что-то прям вообще. Это кто у нас такой, интересно? Позарился. Так, ух, ребятки, она кое как устает. Просто от одного малепусенького нажатия. Сколько тут надо просидеть, чтобы поймать эту рыбеху. Нам просто фартануло то, что выпало в колесе фортуны 500 звезд. Сейчас бы мы так не кайфовали, конечно. Ну ладно, так. Сошел на 12 килограмм акула. Ну, конечно, от чего я ожидал, хотел там. Подсказку. Трофей сорвался. Скорее всего, удочка слабая. Ну, конечно, слабая. Ну, хорошо, криль себя хорошо показал. Теперь мы будем знать, на что ловить акулу. Икра. О, сетка. Вытягиваем. Голец. Стрекоза. Стой, стрекоза. Так, акула, 9-иглая корюшка, морская камбала, бельдюга какая-то, еще бельдюга. Арктический голец. Хорошо. Так, мы на икру будем рыбачить. Поклевка. Небольшое что-то. 9. Хорошо, ребятки. А как вам такая идея, чтобы я купил улитку, чтобы половить щуку-травянку на реке Белой? Давайте. Так. Улитка. Поехали. Ух, это хорошее что-то. Ну, хотя подсак его может взять. Эх, не дотянул немножко. Опа. Вот, щука-травянка. Редкий трофей. Это хорошо. Продаем. Вот, на улитку тут можно потягать. Сразу просто клюет. Опять неплохое, то есть. Давай, подсак. Опять щука-травянка на полкилограмма. Но все равно приятно, да? Такую вытянуть. Поклевывает. И забросил далеко. Сейчас посмотрим. Ну-ка. А если я заброшу туда? Далеко. Поклевка.
ну наконец-то. О, так это хорошее что-то. Неужели это хорошая щучка? Дровяночка. Да, это, походу, хорошая. Ну-ка. Блин, даже подсак не берет. Ну что это там такое? Ну, сомик вряд ли, конечно, на улитку позарился. Ему и так много на что зариться есть. Давай иди сюда. Ну, это что-то такое, не знаю. Килограмм, чуть больше, может. Наверное, чуть больше. Щука-травянка. О, стрекозка. Стрекозка, стой. Щука-травянка на 2 килограмма, даже я что-то преуменьшал. Я думал, это... Ну ладно. Допустим, закидываем. Опять поклевка. Это небольшая щучка, это шнурок. Да, это вообще шнурок какой-то. Но все равно приятно, да, штуку поймать. Все равно приятно. Так, туда попробуем. Там у нас взяла хорошая щука. Давай. Но она прям долго клевала. Видно, это прям хорошая. Что-то не хочет клевать. Так, ладно, ребятки, я хотела с вами еще попробовать на рыбку половить. И потом еще на морской берег я хотел половить на креветку. А сейчас попробуем половить сомика. Это что-то... да, это сомик. Ну, по-моему, это канальный сомик. Или это главлик, я не знаю, что это. Блин, это хороший что-то. Давид, да. Да, подсак взял. Ну, европейский сомик на 2, хорошо. Сейчас мы буквально пару сомиков поймаем и все. Оба, поклевка. Ну, это что-то небольшое. Ну, голавлик, ну, неплохо тоже. Ладно, все, перемещаемся на морской берег. Тут так не успеем насладиться морским запахом. Так, ну все, что-то поймалось. Для бельдюги мало. Давайте попробуем на рыбку, что ли. Конечно, я понимаю, что не по силам мне вытянуть акулу. Ну, давайте все-таки попробуем. Ух. Тихо. Может быть, такую даже я и вытяну. Но это акула, скорее всего. Потому что что-то она нифига... нет, устает. Это, наверное, акулка. Ну, я вытяну, попробую, по крайней мере. Я не сдамся. Хорошо, шкала так двигается. Блин, устает так еще медленно. Как будто вообще, не устает. Но все-таки потихоньку устает, так что я думаю, я вытяну такую. Ух, как поджимает прям. Стрекозка. Так. Блин, она уже так хорошо устала, здорово, но что-то она не видно по ней. Посмотрите, сколько рыбки уже потемнело, но она уже должна здорово устать. Конечно, здорово, если мы ее вытянем. Давай, иди. Ух, у нас там уже вся сетка заполнилась. Как-то на море она слишком быстро заполняется. Ой, блин, она сорвалась, но это было на 4. Это было, наверное... Ну ладно, ребятки, давайте проверим сетку. И пора прощаться.